Конечно, я не хочу комментировать пока идет суд, вы знаете, что у нас нет вообще не делается таким образом. Но что я просто хочу вам сказать что, э, впечатление э, у нас во Франции, например, э, на жаль, это ну, говоря, что это. toto měroplňatie, tento soud, tento proces, dělové, no kriminální dělo, jak chcete je nazvat, nachází se velmi daleko od práva, no nažal, nachází se velmi blízko k politice. A to je vše. A druhá je zamětka. с моей стороны. Это, на жаль, не служит хорошо образ Украины сейчас. И я боюсь, что постепенно появляется идея, что, ага, где находятся, кто служит эти европейские ценности, о которых мы часто говорим, особенно во время Uh, we provide training to advocates in uh, Europe, uh, European Court of Human Rights, uh, application to the European Court of Human Rights, um, alternative dispute resolution, and um, uh, land law. Те, чим займається Американська асоціація юристів, це надаються тренінги для українських адвокатів по питанням земельного права, також подання заявок до Європейського суду. We have experts in Washington the law in також в Вашингтоні експерти розглядають закон про адвокатуру. Um, we...

Отож, ми багато подорожуємо по Україні, де проводимо в регіонах тренінги і раді, що маємо таку можливість.